Она остановилась у ворот стрелкового полигона, из-за выцветшей куртки и старого винтовки, словно вынутой из музея. «Вип-дорожки не для потерянных и растерянных», — сказала девушка-администратор, скользнув по ней взглядом, как по беженке. Один избалованный парень усмехнулся. «Теперь сюда уборщиц пускают». Харпер промолчала. Просто достала свой вип-пропуск и пошла вперед, сквозь смех, сквозь издевки, пока 10 идеальных выстрелов не заставили всех заткнуться. Стрелковый клуб «Хоуторн Элит» был храмом точности, фасад из стекла и стали сверкал под калифорнийским солнцем, как отполированная пуля. Внутри воздух пах порохом и привилегиями. Каждый тир — витрина для богачей, офицеров высшего ранга и спортивных гениев. Черный мрамор пола отражал светодиоды, а табло сияли фамилиями, за которыми стояла власть, дети сенаторов, олимпийцы, наследники техноимперий. Членство здесь стоило дороже, чем ипотека у большинства. На стенах позолоченные портреты чемпионов, глаза холодные, как их прицел. Сегодня Харпер Лейн стояла по ту сторону барьера. Ее выцветшая оливковая куртка и поношенные джинсы выглядели кощунством среди идеально снаряженных стрелков. Ей было 23. Спокойная сила. Сырые черты красоты. Рыжие волосы, заплетенные в свободную косу, поблескивали медью на солнце. Карие глаза, твердые, непоколебимые. На плече старый М1 Гарнт, дерево отполировано годами. Отец, полковник Томас Лейн, был легендарным снайпером, тенью, завершавшей конфликты одним выстрелом. Он учил дочь дышать в ритме спуска. После его смерти Харпер поклялась сохранить его честь. Но для толпы она была никем, девчонкой в тряпье, недостойной их элитарного пространства. Администратор Дерек, с гелем в волосах и презрительной улыбкой, преградил путь. «Это место не для обычных», — сказал он громко. «Вип-зона для членов клуба, а не для кого бы ты там ни была». Парень в спортивном костюме за 4000, Коннор Блейк, сын биржевого магната, ухмыльнулся. «Так теперь уборщиц тоже пускают». Харпер достала пропуск, старую карту, выданную командиром ее отца, заслуженную кровью. «Я приглашенный гость», — сказала она спокойно. Сканер мигнул зеленым. Дерек поморщился. Должна быть ошибка. Толпа расступилась. Смех сопровождал ее, как строевой оркестр злорадства. В лаунже включилась трансляция, телефоны, прямой эфир, насмешки. Шутка века, благотворительный стрелок. Она вообще из приюта. «Смотрите», — громко произнесла Ванесса Коул, думает, что сможет стрелять, как мы. Это Хоуторн, а не свалка. Зал взорвался хохотом. Харпер не ответила. Лишь поправила ремень винтовки. Ее молчание было громче их шума. «Косплей дешевого военного фильма», — сказала Ванесса, голосом острым, как стекло, усиленным микрофоном над стрельбищем. Лента соцсетей клуба вспыхнула, комментарии посыпались. «Кто эта неудачница? Выгоните ее!» Главный инструктор, полковник Реймонд Пирс, седой морпех с грудью, покрытой медалями, стоял неподалеку, раздраженно морщась. «Ты хоть знаешь, с какой стороны у ружья дуло?» — рявкнул он, голосом, полным презрения. Харпер встретила его взгляд. Ее карие глаза не дрогнули. «Разберусь», — тихо ответила она, и в этих словах звучала клятва. Толпа хихикнула, телефоны были подняты, готовые запечатлеть ее провал. Итан Колдуэлл, наследник миллиардера, был золотым мальчиком клуба. 25 лет, темные кудри, резкие черты лица, глаза, способные и очаровать, и сжечь. Его черная тактическая форма сидела идеально, а винтовка, шедевр за $60 000, сверкала, как хищник. Он только что отстрелял серию,
9.99.89.7, табло сияло под одобрительный рев зрителей. Он повернулся к Харпер и ухмыльнулся. «Оружием. Если победишь меня, уйду сразу», — сказал он громко, чтобы весь прямой эфир услышал. «Но если выиграю я, ты убираешься, уборщица». Толпа взорвалась смехом. Итан наклонился ближе, его дыхание горячее. «Не нервничай, малышка». Харпер не дрогнула. Кивнула, коротко, спокойно. Ее молчание звучало громче их насмешек. Чат трансляции кипел, люди болели за Харпер, жаждали увидеть, как она уничтожит их высокомерие. Она заняла 8-ю дорожку. Коннор Блейк подошел, сверкая спортивным костюмом за 4000. «Это ружье — музейный экспонат», — хмыкнул он. «Развалится раньше, чем ты выстрелишь». Он кинул к ее ногам палочку от кофе. «Подбери, техничка». Толпа захохотала. Ванесса поправила прицел. «Позоришь себя, милая. Уходи, пока ногу не прострелила». Полковник Пирс поднял планшет, как жезл. «Это элитное учреждение. Здесь нет места любителям с антиквариатом». Но Харпер уже спокойно заряжала винтовку. Ее лицо — маска спокойствия. На другом конце стрима мать, лежащая в больничной палате, смотрела, как оскорбления падают на ее дочь, будто камни. Поток комментариев не стихал. Металлоломная стрелок. Фальшивка. Почему она вообще здесь? Выкрикнул Тайлер Рид. Это тир, а не благотворительная столовая. Толпа зааплодировала. Девушка в дизайнерской куртке бросила смятую мишень к ногам Харпер. «Подбери, уборщица». Харпер не шелохнулась. Проверила прицел. 50 метров до цели. Ее глаза стали прицельным огнем. Толпа стихла. Итан стрелял первым. Табло показало 10, 9.9, 10, 10. Почти идеально. Аплодисменты. «Удачи, секонд-хенд», — сказал он, ухмыляясь. Харпер встала на линию. Выдохнула. Выстрел. 10. Тишина. Второй выстрел. 10. Третий. 10. Зазвучала мелодия рекорда. Смех Стив. Четвертый. 10. Пятый. 10. Шестой. 10. Пирс побледнел. Телефоны опустились. 7. 10. 8. 10. 9. 10. 10. 10. Совершенная серия. Пули легли в одну дыру. Табло вспыхнуло. Новый рекорд. 100. Мелодия победы зазвенела под потолком. Харпер опустила винтовку. Ее взгляд спокоен, но пронизывающий. Зал взорвался аплодисментами. Их презрение обратилось в восторг. Она повернулась и тихо сказала, голосом, который резал воздух. «Мой отец учил меня стрелять, когда мне было 6, — сказала Харпер. Ее слова прорезали тишину, как лезвие. Он был лучшим снайпером в своем подразделении. Пока вы учились дважды кликать мышкой. Толпа расступилась. Люди опустили головы. Их прежняя жестокость теперь давила тяжестью, от которой невозможно было отмахнуться. Полковник Пирс, бывший морпех, поднялся со стула. Его глаза блестели уважением. Он начал аплодировать, медленно, тяжело, отчетливо. Один за другим к нему присоединились остальные. Аплодисменты нарастали, превращаясь в прилив возмездия. Итан стоял, словно окаменев. Его самодовольная улыбка исчезла. Он увидел, как Харпер слегка улыбнулась, едва заметно, но этого хватило, чтобы все в нем рухнуло. Итан Колдуэлл, когда-то любимец публики, стоял бледный, с опущенными плечами. На табло горело 100/100. Ее идеальный результат. Ее победа. Я был идиотом», —
сказал он, голос дрогнул, попав в прямой эфир. Ты не просто лучше. Ты недосягаема. Тишина сгустилась. Толпа слушала, затаив дыхание. Их насмешки превратились в общее стыдливое молчание. Взгляд Итана, еще недавно полный высокомерия, стал мягким. Он смотрел на Харпер, на ее спокойствие, на выцветшую куртку, что теперь стало знаком чести. Комментарии в стриме сменились. Он проиграл. Она — королева. Пирс кивнул, голос его прозвучал твердо и громко. «Мистер Колдуэлл, теперь ваши результаты не эталон. Отойдите». Итан опустил голову. Но его взгляд все еще цеплялся за Харпер. Ее спокойная улыбка жгла сильнее любого выстрела. Толпа взорвалась аплодисментами. Ее победа и его поражение переплелись, как день и ночь. На табло рядом с ее результатом загорелась надпись «Рекорд объекта 100/100». Генерал Маркус Тейд, директор тира, шагнул вперед. Его седые волосы блестели под лампами. Голос прозвучал как приказ. Харпер Лейн изменила само понятие точности. С этого дня ее рекорд — новый стандарт Хоуторна. Он повернулся к персоналу. Те, кто ее унижал. Дерек, профессор Вэнс, отстранены. Здесь оценивают умение, а не статус. Толпа ахнула. Виновные потупились. Их гордыня рушилась. На экране появилась новая табличка. Харпер Лейн, рекордсмен. Харпер стояла прямо. Ее улыбка была тихим светом, отраженным в глазах Итана. Сердце его билось, как после боя. Комментарии в эфире взорвались. Решетка Харпер Лейн — легенда. Решетка шедидит, она сделала это. Их аплодисменты стали бурей. Элита, привыкшая к превосходству, склонила головы. Коннор Блейк молча ушел, его дорогой костюм не спас от шепота. Она уничтожила его. Ванесса собирала прицел, руки дрожали. Ее контракты, ее уверенность — все казалось хрупким. Тайлер стоял неподвижно. Его винтовка осталась нетронутой. Даже генерал, насмехавшийся над сиротой по стипендии, поднялся и тихо сказал: «Простите». Мия Холл, бросавшая в нее бумагу, сбежала, опустив голову. Все элитное сообщество клуба рухнуло перед девушкой в выцветших джинсах и старом ружье. Позже, когда зал опустел, Итан подошел. В его голосе не было ни высокомерия, ни позы. «Я недостоин твоего времени», — сказал он. «Но был бы дураком, если бы не попытался. Ты не просто стрелок. Ты — сила». Толпа снова стихла, наблюдая. «Кофе, для начала», — ответила Харпер, мягко, но с теплом. Он улыбнулся впервые по-настоящему. Ее имя теперь сияло на табло клуба. Харпер Лейн, 100/100. Клуб Хоуторн Элит перестал быть пристанищем для богатых. Он стал ее домом. Местом, где легенда родилась не из денег, а из выстрелов. Девушка в поношенной куртке переписала правила. Харпер Лейн не нуждалась в их признании. Она сама была пулей, которая попала в цель.